Ребят, снова здравствуйте. Сегодня у нас Avant GDI стучит прилично, то есть какой-то поршень прямо задрало очень хорошо. Редко такое не бывает, но бывает. Бывает из-за некачественного бензина, бывает из-за свечей, из-за форсунки, то есть много причин вот этого стука. Сейчас посмотрим. И просто физический износ может быть. 300 тысяч по одометру автомат. Чек у нас не горит. Давайте будем разбирать. Давайте будем дефектовать, что у нас в каком состоянии, согласовывать и делать, приводить мотор в порядок. Разбираем данный аппарат. Ребята, защелки, фишки есть переломанные, но оголенных проводов я здесь не вижу. Ничего такого не заметил, скажем так. Мотор внутри охренеть какой грязный для GDI, но при этом скрывалась передняя крышка, меняли комплект ГРМ, даже с муфтами, судя по всему. Обе муфты, видно, да, цвет совсем другой, они мененные. Вроде как оригинальная стоят, цепь также мененная, хотя эти цепи вообще практически не тянут, заменили, естественно, она не вытянута. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ и смотрим, что там у нас под цилиндром происходит. Работаем дальше. Ребят, ну что, сняли головку, а тут-то все печально. Оп, там, слушайте, либо вкладыш провернуло, либо там с пальцем что-то рассыпалось, вообще поршень. Стружки я, особо-то и не видел. В масле сверху нигде ничего такого. Дай бог, что просто там развалился поршень. Палец. И он стучал, а не шатун. Пока непонятно. То есть стук именно идет с 4-го цилиндра. Давайте будем доставать блок, разбирать и смотреть. Разобрали полностью мотор. Давайте начнем с самого главного. С 4-го цилиндра, слава богу, это не шатун. Не шейка шатуна. Не вкладыша, вернее. И вот он у нас. Одной рукой неудобно мне это делать. Вот он. Палец разбило поршня. Слава богу, это палец. Не могу одной рукой это сделать. Вот. Болтается в пальце. Слава богу. Вкладыш, конечно, под замену, но не провернуло. Это гораздо облегчает задачу. Поршня подношены, подзадраты. Хорошо подзадраты. Пробег не маленький. Масло он кидало, видно, живьем. Кольца забиты вообще в хлам. По блоку. Блок у нас лысый. Нет хона вообще. От слова совсем. Вот они, ступеньки износа. Маленечко в мойке его пошоркали, помыли. Но все-таки отмывать его придется долго. Все эти масляные каналы и так далее. Шоркать, дешоркать. Колено в размере. Зеркало тоже в приличном состоянии. Самое главное. Насос масляный под замену. Сейчас с головкой определимся, разберем, посмотрим, что там с седлами, с клапанами, под замену, не под замену. И будем составлять список работ, запчастей, согласовывать и делать данный аппарат. Ребята, всем добрый день. Ну что, пришло время собирать у нас Avant. Все готово, блок загильзован, блок отмыт у нас. Чистота, красота, весь этот нагар жуткий убрали. Колено маленечко полирнули. Химия не моем принципиально, дабы не было раковин на зеркале. Сейчас моем очистителями, промываем, продуваем все это дело. Вкладыши уже подобрали, самые полные у нас. Так, где тут у нас? Вон она, видно, да? Группа А идет ровно по 3 сотки, 3,5 максимум. В коренные все ровные, вопросов нет. Полуподдон также отмытые у нас лежат. По поршням у нас 4 сотки зор, кольца. Поршня и кольца в данном случае оригинал, Корея. В кольцах, в замках 2 десятки зазор. Далее вкладыши, шатуны также приготовили, синие, самые полные. Сейчас зажимаем их. Промеряем, чтобы шатуны были ровные. После этого перепрессовываем поршневую и укладываем все это дело в блок. 2 колечка потребуется, задний коренной сальник и прокладка под маслоприемник потребуется нам. В принципе, все. Вкладыши, ребята, обязательно только корейские. Обязательная процедура. Китайские зазоры получаются вместо 3, там 7-8 соток будет, а то и больше. Ну, естественно, это не есть хорошо. Приступаем к сборке. Блок у нас собранный, готов к монтажу. Все идеально по зазорам. Кольца подравнивать не пришлось. Все вращается одной рукой, никакой пыли, грязи. Свежий красивый хон, свежее масло, сальник новый, прокладки новые. В общем-то, все готово. Давайте сейчас будем снимать с гуся, монтировать пластину для автомата и устанавливать это дело под капот. Под капотом уже тоже маленько продули, промыли, там было очень сильно грязно. Работаем дальше. Блок у нас установлен на автомобиль. Здесь, как я и говорил, промыли, продули. Пластину установили, 1-4 вверху.
Поверхность обезжирена, трубку прокинули, ГБЦ болты, отверстия продуты. Все готово. Головка у нас полностью делалась, клапана кое-какие менялись, свечи также заменили, потому как стояли вообще все разные. Ну, не все, а две одинаковых, остальные разные. В общем-то, потребовалась фреза, 7 соток с нее сняли, довольно-таки кривовато для головки. Это все, конечно же, прошарошили, фаски сняли, притерли, сальники заменили, зазоры 0,3 выпуск, 0,2 впуск. В общем-то, головка готова. Болты мобиловской смазкой. Оп. Обезжириваем, ребята, обычным растворителем. Нас это вполне устраивает. Чистая тряпка, растворитель и все. Сейчас прокладку брызгаем клеем, вот эти вот слабые места промазываем герметиками, начинаем тянуть. Пока тянем, собираем правую сторону. Гамма-мотор позволяет сделать все до аккумулятора, собрать справа. В общем-то, как-то так. Приступаем. Ребят, ГБЦ протянули, собрали по максимуму правую сторону. Корпус клапана ОВТ поставили. Прокладка, естественно же, новая. Дабы не было потери давления, дабы не было потом ошибок по муфтам. Цепь с муфтами здесь смененные были, клиент менял, поэтому вопросов нет. Установили все на место по меткам. Сейчас обезжириваем переднюю часть, ставим переднюю крышку, насос в сборе новый, старому совсем плохо, там уж очень плохо. Клапанная крышка и навесное. В принципе, все, основное собрали. Столб мотора осталось его обвязать и будем запускать. Нюансов, слава богу, никаких нет. Продолжаем работу. Ну что, автомобиль у нас полностью собранный, масло, антифриз залили, как я говорю, насос новый идет в сборе, антифриз старый выкачали, синего цвета был новый, залили, дроссель был капитально сильно грязный, такого давно не видел, прямо слой грязи, до такого степени дроссель, конечно, доводить не стоит, потому что после промывки он может начать моросить, обороты плавать, ну, разбивает заслонки, все это дело, естественно, грязью, пылью, не надо такого дела доводить, либо не были затянуты хомуты, либо фильтр вообще напрочь был убит и ездили на машине. Далее фиксатор нужен на шланг. На шланг, вот видно, да, ТНВД подачи. Его не было, то есть посадили на пластиковые хомуты хотя бы, хоть как-то, чтобы маломальски это было. Какие еще моменты? Так. Глушитель, выпускной коллектор был снизу привернут, два болта, вот эти две гайки. Одна нормально завернулась, другая до такой степени была разбита, все, резьбу прогнали, но все равно уже по нормальному грани не цепляются. Больше нарезать опасно, ушки могут треснуть, поэтому пришлось поставить гайку и болт длинный. Вот такие вот дела. Так, ну что, давайте будем пробовать запускать ремонт. У нас вышел в районе 165 тысяч за все материалы, работы и так далее. То есть машину загнали и машину забрали. Так. Ну что, климат off, нейтральная. Давайте будем пробовать запускать. Так. До ТНВД докачали. Пробуем. Так, давление пошло. Машинка заработала. Ровненько, тихо, никаких нареканий нет. Пробег у нас 300 тысяч практически. Сейчас будем греть до рабочей температуры, прогазовывать, смотреть, чтобы все шланги, прокладки, все было цело, нигде ничего не сочилось, не бежало. 11 год у машины. Ну, в принципе, давайте послушаем снаружи, да закончим с этим делом. Тишина, никаких стуков, бряков нет, работает ровно, это, конечно же, радует. На этом все, ребят, до новых встреч, до свидания, обслуживайте свой автомобиль вовремя, не забывайте про топливные, про воздушные фильтра, не только масло надо менять, ну и эти элементы тоже, ну и также свечи. До новых встреч, до свидания.